севера Хизбалла. Нас уничтожить в раз им хочется навсегда. Фронт еще третий есть, он изнутри у нас. Не отрыгнуть, не съесть, здесь тоже есть Хамас. Ахаим Басикун, вышло шестами Мадим, и бадну кивун. Чем это так? Ахадайн сурдим, зман камимад, рави боуника, унитахед, унижбур это свах. В трех измерениях жизнь под угрозою, все же не на соплях, держимся на плаву. Время идет, и его за измерение взяли мы, и оно наше спасение. Лехатуфим, зман узаль лихакот, леваляфим, ах бехоль зот миот, моим кшурим бихляль, у них тыфу маэр. Ям Исраэль хай вэлюмит пагер. Только ведь времени нет у заложников, взяли их сотнями, будто виновников в том, что мы здесь живем. Вырезать варварски, с нами же жить вдвоем, не по-хамасовски. Хамас Мидаром, Миацафон Хизбалла, Гамбеора Файом, Анну Белехима. С юга Хамас, с севера Хизбалла, да и внутри у нас тоже идет война. А, это я. Что дальше? А дальше потание. А где потание? Я чуть не вижу. А вон. Она уже поет.